Возвращаемся домой уже по сумеркам, любуясь ночной панорамой города. Огромные светящиеся высотки, иллюминация, плотный трафик из машин и мотобайков. Город живет своей жизнью и находится в своем ритме. Утром в Джакарту приезжает порядка 10 миллионов рабочих на работу, а вечером идет обратный отток из центра за город. Человеческий прилив и отлив.